Не надо здесь шуметь. Бен очень сильно будет ругаться, если я буду тут шуметь или чихать вот так. Но лучше тут не чихать вот так. Какое? Уходи отсюда в кафе, если тут шумишь! Не нравится кафе, не приходи сюда, уходи отсюда просто! Да что ты кричишь? Я чихнула просто и все. Поговори мне еще тут. Ты вообще-то еще била по столу! А бить по столу в этом кафе нельзя! Уходи отсюда побыстрее!